Я буду отвечать прежде всего за нашу общественную организацию, Народную волю Днепра, которая, в общем-то, на основе Майдана и создана была. И, наверное, все-таки вернусь к вопросу реванша, который активно массируется сейчас в прессе, в социальных сетях. Безусловно, отрицать тот факт, что та команда, которая при президенте Януковича, Януковича находилась у власти, в области будет пытаться вернуться, его ну, бессмысленно отрицать, потому что это факт очевидный. Для того, чтобы избежать обвинений, обвинений новой власти, избежать обвинений в попустительстве, реваншу либо в каких-то симпатиях представителям оппозиционного блока, нужно, в общем-то, проводить новые назначения, о которых говорят не по принципу личной преданности, а по неким критериям, по неким критериям, которые как следствие должны привести к тому, что а, власть будет эффективна, что будут назначены эффективные управленцы, менеджеры, которые будут решать те социально-политические задачи, которые сегодня актуальны. А, что касается назначения людей? Основным из критериев, и это очевидно, должно быть, что люди, которые имели отношение к партии, региону или имеют отношение к оппозиционному блоку, они не должны назначаться. То есть принцип люстрации, на котором стоял Майдан, он должен соблюдаться. Люди, которые имели отношение к этим силам, назначаться не должны. Ну, что еще важно и на чем всегда, в общем-то, стоял стояли наша организация, люди на Майдане, они стояли прежде всего не для того, чтобы одни лица сменяли другие лица, сменяли третьи лица, а чтобы была изменена система. Что имеется в виду? Сколько мы не будем назначать людей, если у нас осталась некая система, доставшаяся в наследство, в которой отлажены коррупционные какие-то цепочки связи, она будет функционировать. Поэтому принципиальным является вопрос, именно э, того, чтобы мы меняли систему. С чего начинать изменение системы? Любое изменение системы необходимо начинать прежде всего с независимого аудита. Чтобы мы увидели, вот, пожалуйста, провели аудит, существуют некие схемы коррупционные, которые ведут э, это, там первая, вторая, третья позиция, которые приводят к энной сумме убытков в месяц. Народная воля проявила инициативу для проведения независимого аудита. К примеру, мы взяли за основу управления молодежи и спорта городского совета, предложили, выступили на сессии последнего городского совета. Но, к сожалению, отдельных депутатов и, и в общем-то, представителей, представителей новой власти подобные инициативы не вызвали желания их поддержать. Желание провести этот аудит. В принципе, в чем еще вопрос? Вот команда Коломойского, они говорили, мы проводим аудит. Вроде как был слух, провели. Где это результаты опубликованы? Кто их видел? Были ли эти результаты в прессе? Неизвестные. И у меня возникает логичный вопрос. А проводили аудит чего? аудит существующих схем, чтобы возглавить. Почему нету результата? То есть, если мы проводим аудит, логично просто взять, вот мы провели аудит, пожалуйста, статьи расходов, доходов, э, все показали, люди увидели результат. Хотел бы еще отметить позитивный момент. Представители нового новоназнач... назначенного губернатора обещали поддержать нас в вопросе проведения аудита независимого. Ну, посмотрим, как слова, любые слова должны подтверждаться делом. Посмотрим, мы предложили, уже сделали запрос, выступили на сессии, на проведение аудита. Начнем с городского управления молодежи и спорта. Вот, пожалуйста, маленькая позиция, как пример, за основу. Дальше можно позитивный опыт внедрить и дальше. В управлении есть у нас культура, есть ряд интересных управлений, по которым есть. Вопросы, в общем-то, таким образом нужно провести аудит всего, горы сполкома, всей исполнительной власти. В общем-то, да, поддержку нам обещали представители новоназначенного губернатора. Что еще хотелось бы отметить, касательно предстоящих выборов, у нас освободилась, освободилась ниша социальных партий. То есть люди, которые декларировали какие-то социальные лозунги они ушли ушли потому что они в общем то не, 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 они никогда не исповедовали про украинскую позицию но ниша остается и э, хотел бы отметить что уже в области пошел процесс формирования новых сил проукраинских но с упором на э, в общем-то социальное направление и безусловно подобные силы они будут востребованы наверняка Могут, э, э, в общем-то, выиграть. Знаете, я, я вернусь к вопросу изменения системы. К сожалению, как прошлые выборы, так и эти выборы, они будут характеризоваться тем, что очень будет большое количество денежных мешков э, идти во власть, э, которые рассматривают саму власть, и, в общем-то, Россия на этом играет, коллеги это сказали, как инструмент обогащения решения личных проблем. Поэтому прежде чем, чтобы, в общем-то, оградить и минимизировать такие желания, то, безусловно, нужно начинать с изменения системы. Опять-таки я вернусь, мы можем много говорить, мы можем перетусовывать лица. Я вернусь к тому, что нам просто нужно хотя бы понять, провести этот аудит и понять, куда, как уходили деньги, Потому что тогда будет понятно, что дальше делать, как бороться с этой ситуацией. Потому что основная ситуация того, что власть это на сегодня люди, население, граждане, понимают, что это просто коррупционный монстр, да, и для большинства людей основной мотив, для большинства, которые идут во власть, к сожалению, в Украине основной мотив это личное обогащение, решение своих проблем. В общем-то, поэтому и возникали Майданы два раза, потому что Люди видели, что приходят люди, которые решают личные проблемы, люди беднеют, у людей нет возможностей, их потенциал время уходит, потенциал не реализовывается э, в той или иной степени. Поэтому э, любые реформы они должны начинаться с того, что мы должны понимать, что и как мы будем делать. А для этого мы должны хотя бы иметь лист бумаги, на котором нужно видеть те недостатки, те минусы, которые существуют. И вот простая, одна из простых процедур, которую нужно сделать, о которой говорим, но, к сожалению, почему-то вот не очень хотят ныне, ныне действующая власть поддерживать подобную инициативу. Но будем, будем настаивать, будем требовать до тех пор, пока не поддержим.